Yeah, I confess, Father, I confess, 'cause I've been living wrong. I know. Всем привет! Сегодня курьер доставил такую посылку. Это фен. Я заказывал Молли где-то неделю назад. Быстро дошла. Остановился на фирме Philips. Долго очень выбирал, какую выбрать. Выбрал все-таки довольно-таки профессиональную модель. Сейчас распакуем, посмотрим, что там упаковали. Там, кстати, не совсем надежно упаковали, хотя все-таки фен не дешевый. 2295 рублей. Не буду говорить, что оценил, потому что это такая и есть цена. Это же доставка российская. Тут ничего не надо оценивать. Вот он. Philips Dry Care. Учил немецким. 2300 у него ватт мощность. Ионизация, охлаждение, все присутствует. 2 насадки. Термопротект режим. Что тут еще? Весит 450 грамм. Давайте на него посмотрим. Вот такая коробка. Тут у нас что за документация? Чек товарный. Кстати, да, на него еще идет гарантия 2 года. Вот я заказывал также в этом магазине машинку для стрижки. Тоже гарантия 2 года. Тут мой адрес, цена. Вот это нравится. Берем пока в сторону. Посмотрим, что у нас здесь. Ага. И сразу вот нас включает. Так вот фен. Вот так его можно сразу за ручку. Вот такой легкий. Вообще да, легенький, он мощный. По своим меркам 2300. Такой легкий. Хотя я еще смотрел аналог 2200. Он имеет мягкую такую массажную насадку, но он более тяжелый. И провод у этого подлиннее, чем у той модели. Я надеюсь, многие поймут, про какую модель. Они так недалеко находятся. 81-23. Я точно не помню, в общем. Не буду врать. Шнур. Ну, ой, ну честно сказать, можно было, конечно, и подлиннее. Цвет такой фиолетовый, приятный. Холодный режим, ионизация. Включается, включается. Так, я тогда вам поближе покажу. В общем, вот он сам фен. Приятно лежит в руке, он очень легкий. Не знаю, это на самом деле вот мой первый фен. Да, решил взять профессиональный. Но я думаю, он оправдает мои ожидания. Что тут еще? Насадки у нас. Массажка. Концентратор. Я поближе покажу. Тут массажка жесткая. Так, документация. И что у нас еще? И сертификат соответствия даже есть. Могу он даже. Чтобы кто-нибудь остановил, если хочет, прочитает. Так. Ну, инструкция, естественно. Ой, она большая. Ух ты. Профессиональный фен. Я надеюсь, не просто. Ну, я хотя бы запущу сейчас.
У меня там розетка, и как раз посмотрим, насколько он длинный. Так, вот у меня за стенкой розетка, и вот его до сюда вот хватает вполне. Сейчас он выключен, но включаем его, это у нас очень горячий, на более слабый, я так понимаю. И первая скорость. Такой прохладный идет. Ионизация включена, вот лампочка. Выключаем. Ну, я даже не знаю, как можно тут разницу понять. И если что, в конце видео, он работает все хорошо, в конце видео будут вот сейчас фотографии, если я их не поставил, то извиняйте, укладка с помощью этого фена. А так, всем пока.